Здравствуйте, дорогие друзья! У нас сегодня праздничная программа, потому что и гость интересный, и, по сути, очень важные события. Сейчас отмечаем мы большой религиозный праздник, суть которого – это здоровый дух. Но что такое здоровый дух? Он может быть только в здоровом теле. И поэтому речь пойдет о физическом воспитании. И не случайно наш гость – это директор Николаевского железнодорожного колледжа, мастер спорта по легкой атлетике, в самом сложном виде спорта – десятиборье. Он возглавил очень интересное дело. В этом году исполняется ровно 50 лет, как он у руля, это в одно из ведущих учебных заведений, которые носит имя образцова И во всех отношениях это образец. И в учебном процессе, в профессиональной подготовке, и, конечно, в спортивной. Виктор Иванович, вот у вас сразу несколько дат таких наметилось, только что вы отметили юбилей своего училища, теперь колледжа 120 лет. Ну и, в общем-то, биография интереснейшая, традиций очень много. С чем связано, что ваш. Ваше учебное заведение является образцовым спортивным отношением. Почему вы большое значение придаете спорту? Ну, я хотел бы сразу вас немножко поправить, потому что я 50 лет не у руля учебного заведения. Ну, находитесь лет, при нем. Да, да. живете с ним вместе. Да, это да, правда. Да, это да, так так вот. Вот. А связано с очень простым делом, потому что э, очень серьезный вуз, который поставило, государство поставило перед ним серьезные вопросы. И вот эти вопросы были поставлены еще царем Николаем в 1894 году. И до сегодняшнего дня и сегодня у нас обстановка такая, что очень серьезное дело, которым мы занимаемся. Революционные да? Серьезные люди, серьезные подготовки, в том числе и к нашей спортивной программе Николаевичева спортивная, ту, которую вы хорошо ведете. Дело в том, что, вот, наверное, один из главных секретов вашей спортивности, потому что вы являетесь ведущим спортивным, спортивным учебным заведением в городе, постоянно выигрываете все соревнования, но у руля стоят там, руководители, которые имеют прямое отношение к спорту, мастера спорта, известнейшие спортсмены, которые, в общем-то, сделают свой вклад в развитие спорта. Это Владимир Николаевич Рец, мастер спорта, знаменитый спринтер. Это мастер спорта Бейликов, волейболист. С чем это связано, что вы такую сделали ядро спортивной подготовки? Это, наверное, ну, во-первых, связано, наверное, потому что я сам спортсмен. Ну и наша отрасль, которой мы занимаемся, за которой мы готовим работников, наших студентов, очень, она очень требует большого физического воспитания. Потому что мы работаем в такой отрасли, куда просто так прыгать на работу человека нельзя. Они проходят специальную комиссию. И вот мы очень много теряем наших студентов потенциальных, потому что они не проходят спортивную, вернее, не проходят профессиональную комиссию для того, чтобы учиться в нашем ВУЗе. Виктор Иванович, вы отметите, что это единственное учебное заведение, которое ставит такие требования. Да. Ведь в любое учебное заведение Абсолютно там правильно. не спрашивают, какой ты здоров или нет, а здесь ответственность в будущем профессионала, да? Абсолютно правильно. И студент, который к нам поступает, мы его ведем в части его здоровья, не только профессиональной подготовки, а в части его здоровья от начала, когда он к нам поступил, и до самого конца, потому что он должен закончить наше учебное заведение, пройти медицинскую специальную комиссию и затем пойти только на производство для того, чтобы обеспечивать безопасность движения поездов, а это пассажиров и грузов. Поэтому Дело в вот такое... том, что не случайно на базе вашего учебного заведения проводятся очень часто семинары, потому что вы образец, показатель, и вы, наверное, один из немногих учебных заведений, которые имеете отличную спортивную базу. Вот об этом, потому что это основа подготовки физической, это умение организовать спортивную работу. Ну, наверное, все-таки это связано с тем, что первый я сам был спортсменом, и первый институт я закончил физкультурный, по первому образованию преподаватель среди воспитания. Вот. И Здесь можно по всякому рассуждать. Но все-таки когда мне пришлось сделать лично самому выбор, куда мне идти дальше, в спорт или в, э, на железную дорогу, я еще раз скажу, например, я закончил первый месяц физкультурной, то я все-таки выбрал железную дорогу, потому что и продолжая, понимая то, что нужно для железной дороги, серьезные показатели и в здоровье в том числе, вот, вот такая была ситуация у нас. Товарищ генерал железнодорожного транспорта, вот генерал-майор, ведь ваша дорога железная начиналась давно, с БАМа. Вот как эта дорога БАМовская помогла вам дальше вот построить свою жизнь, уже как руководитель учебного заведения? Ну, наверное, вы знаете, это, это моя, 40 лет, моя, наверное, такая жизненная позиция. Потому что, ну, я не знаю, не всегда может, удается мне довести дело до конца, но, по крайней мере, я так в своей жизни всегда пытался делать. Вот я закончил, когда спорт, у меня был выбор, я же говорю, что куда мне идти дальше. И я э, все-таки одно того времени занимался железной дорогой. И я уехал на бам. И ну, полностью да, на БАМ и, и да, на железную дорогу. И потом после приехал из БАМа, у меня был тоже один из серьезных выборов. Вот, э, и я пошел по пути все-таки железной дороги, а не по пути спорта. Я не знаю, что больше потерял спорт от этого, или от того, что я ушел бы спортом, либо тренером, либо руководителем либо от того, что я ушел вот это. Но я люблю открывать дело начинать дело и доводить его до конца. Вот сейчас мы это дело доводим до конца, начали новое дело, и хочу нашим зрителям сказать, что на территории Николаевской области, на территории города Николаева появился новый вуз, который называется Атеропетровский Национальный университет железнодорожного транспорта, Николаевский транспортный колледж, директором которого я являюсь. Это новый вуз, который начал свое существования 4 ноября 2014 года. И 2014 года, в 2014 году, 4 ноября, закончил свое существование Николаевский техникум железнодорожного транспорта, которому было 120 лет. Виктор Иванович, а что изменится? Вот вы вывеску поставите новый, Что изменится в жизни вашего учебного заведения? Как любят говорить, хорошие вопросы задали. Все дело в том, что новый закон о высшем образовании поставил четкие задачи. Вот такое высшее образование будет в нашем новом государстве, которое это другая совсем тема для беседы. И мы пошли по пути создания нового вуза. Здесь очень много работы, очень много. Екатери. И наш вуз, наш техникум бывший, а теперь колледж он будет давать настоящее высшее образование на уровне бакалавра, то, что сегодня предусмотрено в нашем государстве, высшее образование будут давать только вузы, которые будут давать степень бакалавра либо магистра. Уже таких степеней, как наши специалисты и так далее, так далее, это не будет считаться высшим образованием. И мы пошли по пути по новому. Чтобы стать настоящим. И поэтому уже в этом году мы направили в нашу аспирантуру 12 наших молодых преподавателей для того, чтобы они закончили аспирантуру, работали у нас уже кандидатами, наук, доцентами, профессорами и так далее. В общем, воспитывайте своих кадров на высшем уровне. И эти ступеньки ведут выше и выше. Игорь Иванович, давайте пусть позавидуют многие. Расскажите о вашей спортивной базе. Потому что в самом деле, вот когда приходишь к вам удивляется, один из лучших самых больших спортивных залов городок тренажерный. Дворец культуры. Еще открыли три спортивных зала. Ну, в общем, пусть позовет расскажите, потому что это основа. И вы тут главный организатор. Да, мы очень много уделяем времени спорту. И вот сегодня заканчивается спартакиада областная среди учебных заведений. И сейчас завелась там серьезная борьба между нашим учебным заведением, между политехническим институтом и медицинским колледжем будут решать последние два вида. Вот остался последний вид баскетбол мужской и последний вид волейбол мужской. И вот э, три учебных заведения, которые сегодня вот, борются за первое место. Но я еще раз хочу вам сказать, что э, наше направление вот такого спортивного плана связано с тем, что нам нужны крепкие, здоровые люди. И, естественно, мы этому очень много уделяем внимания. Да, у нас действительно и спортивный зал большой, 1.36 на 18, и спортивный зал 1.24 на 12, и третий спортивный зал, и в Доме культуры у нас спортивный зал, и на базе отдыха в Рыбаковке у нас есть спортивное ядро. Мы этим занимаемся. И у нас около 600 детей, которые ходят в наши секции. У нас сегодня в техникуме работают в разное время от 8 до 10 секций. Вот. И потому что по 8, по 10 видам идет спартакиада областная наша среди учебных заведений. Ну и конечно, этому нужно уделять много внимания, это требует много забот таких. И надо сказать, что абсолютно не безучастно в этом у нас наша Одесская железная дорога, для которой мы работаем. Безусловно, она нам помогает очень много. И то, та материальная база, которая была вот на сегодняшний день здесь, она, в общем, она была создана силами, не силами, с помощью, большой помощью Одесской железной дороги, которая является нашим главным заказчиком. Виктор Иванович, в начале 80-х с вами связано очень крупное событие, спортивное, оно имеет, имеет огромное значение для Локомотива в прошлом и для нашего города, потому что именно благодаря вам э, после победы во всесоюзном соревновании среди учебных заведений железнодорожного транспорта Николаеве вы как победитель принимали всю страну. Вот это да. событие для Николаева стало событием, и тогда особый вид программы был ГТО, который да. забыт, который был изначально поставлен на службу людям для здоровья. Вот ваше мнение о ГТО и о том событии, которое было в начале 80-х. Да, действительно было такое событие. Мы на территории Советского Союза было 76 техникум, да. И наш техникум э, тогда в городе Симферополь занял первое место. И так как мы э, были победителями, то была предоставлена возможность проводить такую следующую спартакеду в городе Николаеве. И мы проводили, это было для города Николаева событие. Вот, э, мы ходили и по советской нашими этими всеми колоннами, со всеми нашими техниками, которые были представлены. Вот. Но Николаеве мы не смогли занять первое место. И знали второе место. Так мы уже относились как к лидеру. Да, вот. И это было событие. И я вот, вы хорошую тему подняли, о ГТО. Да. Вы знаете, все-таки я думаю, что вот на том этапе, на каком сегодня идет развитие нашей физкультуры и спорта, было спасение, этого да? не хватает, да. Потому что я лично считаю, я прошел от ГТО до мастера спорта в десятиборе. Вот. И ГТО было одним из таких движущих моментов для здоровья нации. Я считаю, что сегодня нужно нашу нацию оздоравливать не с помощью того, что убирать нормативы в учебных заведениях, потому mm -hmm. что Кто -то дети, дети пал... умирают на э, уроках физкультуры, а для того, чтобы увеличивать количество часов для проведения физического воспитания, создавать снова секции. Потому что да, они поэтому падают, умирают, что не занимаются вот так вот раз. Я еще раз учу, я вот вам только, только что говорил передачи, что мы все это видим воочию, когда приходят к нам дети Слабенькие, да? поступать в технику. 30% к нам не поступает, и вы думаете, какая основная болезнь? Ну, вот. Дистрофия. Малоподвижный, да. Сегодня больно смотреть, как все-таки вот, Компьютер, компьютер забрал всем. Да. Дело в том, что, когда мы говорим о ГТО, то речь идет о работе добровольно-спортивных обществ. Их было очень много. И Локомотив, выражаю, Авангард, Спартак, Динамо, ЦСКА. Ну, в общем, эти спортивные общества сейчас испытывают такой кризис, они уже, у них роль организаторская уходит. Кто будет заниматься ГТО? Комитеты спортивные вряд ли, у них там своя функция и сокращенные возможности. В общем, это пока мечты, Да. Я думаю, что все-таки государство должно, государство придет к этому. Да. да. я понимаю, мы сегодня в тяжелое время живем. Бог ради, конечно, будем спасать страну, это все понятно. Вот, и ни у кого, я думаю, не поднимется сегодня даже и рука там что-то говорит не так. Но вместе с тем мы должны думать и о будущем. И мы это видим хорошо, что происходит. Ну, кто, что будет думать? Я бы, я бы, я mm. бы вернул ГТО, как его там называют, там тоже по-другому. Но принцип, организация, основа. Вот да, ГДР я... взяла его на основу, ну и там, да. в общем-то, другие некоторые страны и китайцы тоже. Тут одна интересная вещь: вы единственное учебное заведение, которое имеет уникальный дворец культуры бывший Дом культуры железнодорожников. Это особые условия. И вот я бывал не раз у вас на торжественных встречах, когда вы подводили итоги. Это были финишная черта подведения итогов. И когда физкультура дружила с культурой. Почему вы уделяете огромное внимание культуре еще? Мы уделяем не культуре, мы уделяем развитию человека. А человек, вы понимаете, да, конечно, можно быть хорошим железнодорожником, но где же духовность, где же воспитание, где же культура? А культура я сам очень люблю. Я частый э, уч, зритель наших театров. Я люблю наш украинский театр. Мы очень э, наших детей туда много посылаем для того, чтобы они там были. И, конечно, мы у себя имеем очень хорошую... Э, так у вас программа походу специально отработанная. Да, мы имеем, мы имеем своего художественного руководителя, да. мы имеем своего оператора, своего режиссера, который занимается этим делом. И мы участвуем во многих конкурсах, мы участвуем в конкурсах наших железнодорожных. Наши дети, э, участники, не просто участники, а лауреаты фестиваля, многих железнодорожных конкурсов по художественной деятельности. Я хочу вам заметить такой интересный момент. Значит, в том году было 135 лет. Одессе. Новый. И нас провозили по дорогам. И там было у них такая, у них была такая сценка. А где По вокзалу, да, по да, вокзалу так. проходил старый проходил старый поезд и ходили старые такие по, по тем временам, значит, ну времена того, люди того времени. В uh -huh. своих этих костюмах. Так вот наш техникум пригласили с Одессы, чтобы мы вот делали вот этот спектакль. Ретро мы, отвезли, да, мы отвезли своих где человек 20 туда детей, их одели и мы там показывали спектакль. О этом. Вот, вот вам, пожалуйста. Я смотрю, я такой оптимист. И вот о а вашей жизни был период тяжелейший, когда э, такое серьезное заболевание было. Я не понял, как вам удалось преодолеть его, вернуться в строй, организаторски, продолжать это очень дело замечательно. Что вы сделали такое? Потому что если у кого-то какая-то болячка, там сразу человек теряет какую-то волю, желание. Ну, в общем, что произошло, что вы преодолели тот момент тяжелейший? И вернулись в строй, и сейчас вы герой очень многих книг. Вот даже последняя книга вышла, там «Гордость Николаева». Вы там на передовых, как на своем поезде-экспрессе. Чем это связано? Вот это... Закваска спортивная или что? Я не знаю. Вот, И, вы знаете, я думаю, что как? это... Вот здесь люди вот такие. А, вот такие, да, как а вы, вот да? здесь люди вот такие. Понимаете? Да, действительно, это были самые тяжелые времена в моей жизни. Но э, я сделал вывод, что все-таки вера в то, что можно преодолеть, она помогает. И я вам скажу, что одним из самых больших моментов, которые помогли мне это преодолеть, да. это я видел, что я нужен был нашему коллективу. И они это чувствовали. Я, я, я видел, как они хотели, чтобы я остался жив. Вот как это они за меня приезжали в Киев. Как они ага. абсолютно. Искренне, абсолютно, вы понимаете. Я, а я, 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 не, я, я, вот тогда говорю, я, я сам, себя, ну, не могу я бросить это все. И Господь бог у меня и коллектив мой, Ну и конечно дух. дух Виктор Иванович, а кто к вам приходит приобрести специально железнодорожника? Вот откуда эти приходят абитуриенты? Я понимаю, не только Николаевцы, но вообще вы же работаете на, на всю Украину. Да, ну, у нас же поэтому есть уже три общежития. Мы в себе, да. кроме Дома культуры, забрали детский сад, который у нас был. Там сделали общежитие для подготовки и при подготовке повышения квалификации для Укрзалезницы для нашей. И у нас примерно 400 человек живут в общежитии. Это дети, которые к нам приезжают с линии. Я говорил, что мы работаем на пять областей Украины. И к нам оттуда проезжают по направлению дети, которых мы учим. Вот. И они живут в общежитиях. Поэтому здесь наших из местных, из Николаевских у нас примерно процентов 30. Uh -huh. А еще 70% примерно дети, которые приезжают к нам, и мы их учим для того, чтобы не сильно много можно послать николаевцев, поехать, допустим, работать в Шевченко, в Знаменку, Христиновку, uh -huh. в Христиновку, в uh -huh. и так далее, там, где вы ездите на поездах. Вот. Поэтому мы оттуда берем детей. Вот интересно, как ваши ребята относятся к спортивной работе? Потому что вот есть специальные предметы, технические, там, теоретические. Но ну, uh -huh. вот приходит момент урока по физкультуре, как они воспринимают? Потому что вот я был на последнем семинаре, где я рассматривал свой вопрос, как улучшить систему работы по физкультуре. И там по интересам. У вас есть такие возможности, потому что там да. можно сделать выбор. Вот это да. постановка спортивной работы. Да, наверное, вот Тут как раз и играет это большую роль mm -hmm. то, что вы хорошо подметили о материальной базе. Есть у, у нас есть да? возможность проводить сразу одному преподавателю, да. разделить его. Вы тогда были у нас на открытом уроке, когда Давай. мы проводили открытый урок, семинар, и показывали, что на одном уроке можно сразу проводить и легкую атлетику, Футбол. волейбол, баскетбол футбол, детены тенни, да. и все зависит от того, какую ребенка, кому что нужно. Для этого, конечно, нужны высококвалифицированные преподаватели. У нас высококвалифицированные преподаватели, все преподаватели высшей категории, мастера спорта. Вот поэтому вот материальная база высококвалифицированные преподаватели дают возможность создавать вот такие уроки. Поэтому дети на физкультуру идут с большим удовольствием, никто их туда не загоняет. Они сами идут, потому что там им интересно. И вот еще раз повторюсь, конечно, для того, чтобы улучшить эту ситуацию, надо было бы еще добавить по пару часов в неделю физкультуры. А, вот Под час, вопрос, серьезный. Ничего от этого бы не изменилось. Можно найти возможность даже м, из наших всех программ, которые... Э, которые мы постигаем в процессе обучения, убрать два часа и дать физкультуру. Но ну, на это нужна воля государства, но не только директора. Так ведь идет это сокращение может... физкультурных занятий. Да. Сокращение. Ну, в большей степени идет сокращение не потому, что э, они не понимают, потому, что материальная база у всех устарела и никому ее восстанавливать. И некуда девать детей. Вы посмотрите, сколько э, у нас просто пропало стадиона в Николаеве. Вот просто взять, сколько пропало стадионов, которые были. Если мы считаем, что стадион на улице Чегирина и садовой это стадион, так это же не стадион. Нет, и пока это далее. насмешка. Когда-то был прекрасный, да, база такая, вообще. отличный не стадион, вообще. а потом за одну ночь его разобрали, уничтожили, и на этом месте пустырь. И сейчас и так дети далее. бегают среди этой поляны. И так далее. Да. Виктор сложилась интересная система. У нас появляется много вузов, меняют вывески университетов, готовят разных специалистов. Они востребованы или нет? но ну, я не знаю, вот э, человек закончил вуз, а не знает, как тебя найти. А железнодорожники найдут себя? Я вам хочу прямо по прошлому году так. и поэтому. Скажите. Году. В прошлом году ваш покорный слуга получил дружеское замечание от начальника Одесской железной дороги, что я ему не додал студентов. Все-таки нужны? Да. А почему не додал? В этом году будет примерно ситуация такая же, потому что и в том году у нас примерно из выпуска 230-240 человек в институты, в наши, в Днепропетровскую железнодорожную, Харьковскую железнодорожную академию, в наши НКИ, в нашу аграрную академию поступило 170 человек. И некого было направлять на работу. В этом году ситуация такая же. В этом году мы уже в наш Днепропетровский университет поступило 153 человека. Около 40 человек поступило в НКИ. И фактически некого выпускать, некого распределять. А там ждут. Мы, наверное, одна государственная отрасль, которая осталась, которая видит, что все работает. И там нужны кадры, там нужны люди. А как Виктор Иванович Деданов, генерал-майор Женезор Транспорта, Продолжает ли он занятия спортом? Или он смотрит со стороны, как занимаются другие? Наверное, да. Вы, знаете, вы же организатор не многих соревнований, легкоатлетических. Я вам сейчас скажу. Да. Дело в том, что после вот той болезни, о чем мы говорили, Трудно вернуться, да, да? У, меня, у меня нет просто возможности ага. всего там определенного. общем, душой там. Да. Вот. Но я это заменяю у себя на даче. Я люблю, я полюбил землю. Я занимаюсь очень дальше серьезно, и поэтому и, и все там у меня так оборудовано, что я физические усилия, которые я прилагал раньше на спортивные площадки, я их сегодня на дальше прилагаю. А как вы дружите с железной дорогой? Вот много объездили городов нашей страны бывшего Советского Союза? — Я? — Да, вот ваше познание ну, страны во нашей. я много объездил городов нашей страны. — Вы же И в много, еще когда-ли? был, Я жил в Германии, да. я был профессиональным спортсменом вот, по тем временам. И я жил в Германии. Я очень много проездил Европы как спортсмен. Угу. Вот. Потому что я тогда, когда уже был в Германии спортсменом, то э, тогда были такие серьезные соревнования, которые назывались э, чемпионат Варшавского договора. Ну это все страны, да? Да, там были все страны. Я После выступал, Алгария, я там, выступал да. отдельным э, спортсменом за группу советских вот Германии. Там были все советские, ну вы в те времена помните. Вот. И здесь вы понимаете, как вам сказать... Ну, наверное, вот... Ну, ясно. <laughs> Дело в том, что вот наш поезд вот так пробежал по нашей программе, мы коснулись разных тем, увидели, что рядом с нами удивительный человек, организатор, который очень многое сделает для профессиональной подготовки, будущих специалистов, сам любит спорт, делает все для того, чтобы росло здоровое поколение. Оптимист, хороший организатор, который живет интересной жизнью. Поэтому, Виктор Иванович, я желаю вам здоровья, Будьте на этом посту, у вас впереди очень интересная работа университетская, и это открывает новые перспективы для вашего учебного заведения, образцового во всех отношениях, профессиональной подготовки и, конечно, спортивной. Поэтому я благодарю вас. Я помню замечательные встречи, которые проводили мы спортивные, и вы по-прежнему в строю. Поэтому всего вам самого хорошего и вашим воспитанникам. И вам спасибо. И вашей передаче самые наилучшие пожелания. Спасибо. А хочу всех зрителей поздравить с наступающим с Пасхой. Это уже завтра. Пожелать да завтра уже будет Пасха. Послезавтра. Uh -huh. Вот uh -huh. всем uh -huh. пожелать здоровья, всем пожелать благ и чтобы скорее у нас действительно восстановился мир, нормальная спокойная жизнь и то, о чем мы с вами говорили, чтобы мы могли все это воплощать в жизнь. Здоровье. Тело и дух. Да? Всего хорошего. Да. До свидания. До свидания. Спасибо.